Всем привет! Приехал на подводную охоту после небольшой паузы. Не охотился чуть больше 2 недель. Очень соскучился. Решил в этой охоте не лезть сразу на глубину, а пройтись по берегу, по траве. Поискать щуку. Не встречал ее последние охоты. Куда-то ушла. Может, сегодня повезет и удастся ее встретить. Сразу бросилась в глаза прозрачность чужой воды не та, как в предыдущих охотах. Талые воды говорят о себе. Думаю, еще недельки-две и прозрачности уже не будет. Так что надо пользоваться моментом и получать удовольствие от охоты. Нахожу хорошую траву, начинаю внимательно просматривать. На выходе уже с нее вижу песочек, на ней стоят маленькие рыбки. Не знаю, что за рыба, не разглядел, может ёрш. Чем-то даже на маленьких судачков похоже. То, что думает, напишите в комментариях. Иду дальше, приходится двигаться очень осторожно. Рыба в воде чувствует каждый шорох, каждое движение, уходит или прячется. И вот удается подойти к первой рыбке и взять ее. Местами течение очень быстрое, вижу впереди себя силуэт, уже представлял, что это огромная щука, а оказалось бревно на дне. Не знаю, как у других подводных охотников, но у меня частенько бывает, плывешь и думаешь, вот сейчас откуда ни возьмись, выскочит какая-нибудь огромная рыбина. Прям такая большая, насколько хватит фантазии ее представить. Продолжаю дальше поиск.
Нахожу вторую рыбку и забираю ее. Встречая кушка первого одинокого, стоит над травой не спрятанный, как его еще не съели. Густая трава, всматриваюсь и вижу щуку покрупней предыдущих. Надо брать, делаю выстрел. Пора выбираться из травы, взял достаточно, мне хватает и даже получится угостить друга. Вышел на глубину пронырять участки, и один из нырков был удачным. Встретил рыбу и сразу не одну. Прошел мимо леща, дома только разглядел, когда видео монтировал. И дальше будет еще интересный момент. Встретил я хорошенькую пеледь, должен был брать. Но промазал. Видать, как раньше сказал, рыбка уже есть, и на этом хорошо. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, оставляйте комментарии, подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать новые видео.